Теперь вторая часть. Закинули зеленый. В первой части был он. Итак, ждем. У нас было 2 рифтомета. Женек! Это просто шок! Ты посмотри, все разорвало. Блин, нет, посмотрите, что случилось. Ты видел, он куда-то вон туда улетел был? Он серьезно, он улетел туда в воду. А ты сразу ничего нету. Все потушил. Женя, он по ходу дела, ты слышал, как земля даже дрожала? Да, я чувствовал. Офигеть, я честное слово такого не ожидал. Ну вот так как-то вылетел. Куда? Он туда куда-то вот так вот чисто хоп, и он походу делал на той стороне, это точно. Блин, такое эхо было. Это шок просто. Ну надо отходить в дальнем расстоянии. И все, сейчас посмотрим. Это я спиннинг фидер взял. Ну-ка, для вас можно там посмотреть. Вот сколько могу, столько и дотягиваюсь. По-моему, нету. Там тоже. Блин, ну вообще пипец такой. Вот маленький, да? А если большой? Большой тут нафиг и кирпичи все разнесет. Блин, надо разжигать костер. Теперь начинает газ. Ты газ. Все надо растоплять. Ты растопил? Угу, видно, бля. Хорошо видно. Ну от жары-то может и хлопнет. Ой, газ тем более, я не знаю, что делать с газом. Блин, и что-то страшно вот это даже делать. Были бы мы с тобой тут вдвоем, да пофиг. Тебе мало было? Чего? Сейчас рыбаки приедут, к тебе жило 2, блин, тут. Надают. Давай одни сидеть. Вторая пошла, газ. То есть вот 4-я, вторая уж улетела. То есть 3-я улетела. Мне хотелось бы посмотреть, как ее разнесло. Хотелось бы тоже. А вот она, как мы еще, хорошо, что она не по частям разорвалась. Так бы нам бы, блин, влетело бы, не дай бог. Ой, что-то боюсь я нафиг. Давай подальше отойдем. Давай-ка. Блин, такие звуки, так. Вот там мы стояли. Блин, палатка-то рядом. Такие взрывы, это просто вообще вот вообще невозможно. Этот газ так он то же самое хлопнет, потому что там газ. Так что рестомет он безопасный. Вот только вот газ весь выпустили и все. Угу. Только все равно это лучше. Это точно так хлопнет. Подожди, сейчас он нагреется. Да, мы тоже ждали. Долго ведь. Тут на по минуте надо ждать. Пока там газ. Сейчас не будем удлинять память. Немного будем картать. А тут картать-то, блин, никак. Памяти-то у меня маловато. Ну чего там? Попить-то теперь прикол. Да, конечно. Ты подойдешь и он тут же. Сейчас растопим с тобой. Он бы хорошо бы взорвался бы. Он бы не так уж, он еще, наверное, громче. Ну, чисто вот земля дрожала, я слышал. Вот как земля вот дрожала, слышно было. Прикинь, какая петарда. Типа. О, что-то там трещит тоже. Сейчас вот тоже хлопнет. Полетим, наверное.
Блин, вообще пипец. Это вот маленький так, а если большой? Ну тут разнесет нафиг и палатку унесет куда-нибудь. Всё дерево закинет. Да. Именно как подходить-то? Да посрать, сейчас стоим, дымит, ведь там жар-то идет, так. Сейчас отжрем, нагреется. Он так уже нагрелся давно. Ой. Сейчас этот бахнет, нафиг надо, как его, растоплять. Сейчас натаскаем 5 сухих. Ну господи, а. Минуты уже 3 прошло. 4. Конечно, 4. Уж 3. 2 прошло. 6 минут уже снимаем. Да, уже все. 3 минуты прошло. Офигеть. И на паузу-то никак не поставить. Поставлю, и тут же он. Нарвется. Да. Но если в палатке там сидеть, я бы, наверное, оглушила бы нафиг. Оттуда вылез бы, не знаю какой. Не знаю я, что с ним. Может, он вообще весь газ уже выпустил. Ну ладно, видео укоротим, так. Обрежем. Да. О! Посмотри, белый дым пошел. Угу. А мне кажется, это все. Я не видел, конечно. Ты видел на костер, смотрел? Видел. А что, только так и было, и все. Ну, Блин, боюсь я туда подойти-то. Ну так-то, когда этот бросали баллон, он так-то жар сильно идет. Шел. Нафиг, давай поотойдем немного. Страшновато, блин. Сейчас уже давно бы хлопнул. Пауты еще надоели. Да уже, блин. Комарами. Ну я вообще не знал. Тут кто-то идет. Звуки такие слышал? Ничего не. Блин, какой-то глухой у нас нафиг. То, блин, тогда кто-то стукал, там не слышал. Ладно, ты, наверное. Да ну, я не слушаю. Вон что-то там видит. О, там загорело, значит пипец, сейчас он хлопнет. Блин, хоть бы людей тут не шло. Он обосрется нафиг. Блин, подойти-то страшно, а. Он уж, наверное, сработал давно, блин. Но если сработал, он бы пшикнул, конечно, или взорвался. Там газ есть, он взорвется. Да, все. Газ есть, так, да. Но он шипел, конечно, вообще пипец. Надоедает так вот стоять, блин. Хоть бы сесть.